Антон Юрьевич, дорогой мой человек, и вот такую веселую тебе запишу, пока грею свои валенки. Вот, я такой довольный, что я на Волге, здесь так прохладно, охлаждусь. Вот, вот такая красивая вообще музыка, обстановка. Вот. Даже, знаешь что, если даже аппаратура это, но я думаю, что это ценнейшая. Если мне не изменяет память, там еще где-то вертушка у меня есть с маленьким ламповым, тоже для нее усилителем. Вот, но ты мне хотя бы узнаешь цену, я буду знать цену ее. Но, по-моему, я ее брал около 15 тысяч долларов она стоила. В магазине High-End и ее всю подбирали. Видишь, и обязательно под колонками стоят плиты. Они должны быть очень ровно, это все должно быть выставлено. Обнимаю тебя, люблю, мой друг. Вот тебе хорошее настроение.